почему у нас ухудшается память. Чем больше и активнее мы нагружаем наш мозг, тем лучше наше качество жизни. Это соединение между левым и правым полушарием у женщин больше. Когда у нас есть свободное время, когда наш мозг ничем не занят, мы начинаем накручивать себя. Чем больше мы изучаем информации, тем извилина глубже. Все то, что задействовано на кончике пальцев, развивает наш мозг. Ваш мозг работает быстрее, чем руки.